Paranormal. The killer wind came down without a warning, and no one had the chance to get away. It was a desperate solution. In all 3,400 man-made, these were flies that would fit her. Terve. Uusi peli. Chernobylite. Selviytymiskauhua. Science fictionia. Ja Chernobylin vyöhykkeellä Ukrainassa. Mä voin kertoa tarinan alkuun mulla, mikä takia Chernobyl kiinnostaa mua. Kun yksi ensimmäisestä niin kuin vahvoista muistoista, mitä mulla on, niin on lapsuudesta. Asuttiin Iittalassa 80-luvulla ja mulla on yksi ensimmäistä vuosista se, että mä muistan, että palomies on ottanut sadevedestä säteilymittarilla näytettä. Vasta myöhemmin yhdistänyt tähän tapahtumaan sen, mutta että joo, tuli tänne Hämeeseen läiskähdys Chernobylista, mutta se oli tietysti hyvin pieni laskeuma verrattuna siihen, mitä siellä lähempänä tipahti. Chernobylite on ihan uusi räiskintäpeli, paljon valintoja, ilmeisesti managerointia, kauhuelementtejä, science fictionia, kaikkea sellaista, mistä mä tykkään. Ruvetaan pelaamaan. Pitäisikö soundcheckki vielä tehdä? No, kyllä toi varmaan toimii. Kyllä se niin menee. Tässä on nyt kaikki mediumilla. Kokeillaan mediumilla sitten, että katsotaan minkälainen tää on. Siellähän edelleen asuu ihmisiä, pääasiassa vanhoja naisia. Ну что за дела? Ну ты так и не проснулся. Подъем. Tässä voisi myös valita englanninkieliset äänet. Mutta mun mielestä tää venäjä on huomattavasti parempi. Таня, прекращайте шутки.
säteily mittari. Pluri on vähän liikaa ehkä. En tiedä miksi toi V-synkki ei ole oletusarvoisesti päällä. Hyvä. DLS on pois päältä. DLS pitää pistää päälle. Ultra performance, performance balance quality. Mä pistän vaikka sen nyt performancelle. DLS kannattaa olla aina päällä. Siis se on tekoäly, mikä nopeuttaa grafiikkaa. Näin maalikon lyhyesti sanottuna. Tekee yhdestä pikselistä 4 käytännössä. Huhhuh, mikä grafiikat. Ага. Ну хватит уже. Mistä tää on ihan hyvin stalkermainen peli. Tällaisia yliluonnollisia juttuja kanssa tällä vyöhykkeellä. Anomalioita. Kaikki on ultralla kyllä, että no täytyy säätää näitä. Ja nyt se on parempi, kun se DLS pistää kaikki tehot vaan niin kuin suorituskykyyn eikä näyttävyyteen. No, tämä on unta kuitenkin. No, mulla on Kalasnikovi.
Okei, okay, double tap. Okei, okay, pystyy vähän säästämään. Terveyttä. Ouch. Почему это место кажется мне таким знакомым? Это же моя старая мастерская. Vanha workshopi. Portal generator. Пожалуйста, поспеши. Неужели ты не видишь, что эта реальность разваливается на части? А, todellisuus hajoaa. Mä tiedän, että se oli vaarallinen tää Tšernobylin ydinvoimala onnettomuus. Mä tiedän, että se hajotti sen tää todellisuuden. Elektronisia osia tarvitaan vielä. Ja craftaaminenkin tuttu tässä tutorialissa tulee tutuksi sitten. Mut pöydällä ne osat. Надо возвращаться к работе. Это единственный способ выбраться отсюда. Ruununpäivitysnopeus ei kyllä mikään huima tällä hetkellä. Joo, porakoneeseen voi tehdä jonkun portaalipyssy. Aha. Aika hajoaa. Нар церемониться не будет. Будем надеяться, что нашим источникам можно доверять. И мы не нарвемся на патруль по пути. А если нарвемся? Тогда будем разбираться по ходу дела. За это нам спящая красавица и платит. Забыл? Ну да, твоя правда. А ты правда веришь, что они тут тестируют свою рекрутивацию чего-то там? По-моему, там нет никаких испытаний, но что-то явно происходит. Точно тебе говорю. Слишком много наемников для такой небольшой территории. Ну, с наемниками мы разберемся. Там поди сброд, который Вагнер не взяли. Да пошел ты! Я с этими парнями плечом к плечу воевал. Знаю, знаю, Антон. Я так подкалываю. Давай сосредоточимся на том, как достать для нашего профессора немного этого... Чернобылита. Так он называется, Игорь. Jonkinlaista суперминераалia.
если собрался дать заднюю, лучше скажи сейчас. Ну уж нет. Пора наконец разобраться с этим делом. Ага. Tämä on ehkä vähän ekstriimiä. Mulla on nämä video-optiot tällä hetkellä. Pitäisi ihan mielenterveyden vuoksi niin kuin nämä... Ei huonontunut hirveästi ja nyt itse asiassa heti alkoi parantumaan toi ruudun päivitys. Tää mediumille nää, niin... Zavi меня Игорь, да, он сработал. Joo, on tää selkeästi tarkoitettu, että tää mahdollisimman korkeilla detaileilla tosiaan niinku pelataan. Делайте свою работу, а я свою. Договорились? Старайтесь не высовываться. Только перестрелки нам не хватало. Перестрелки? Ты во что нас втянул, Игорь? У нас нет выбора. Это нужно сделать. Не люблю я загадки, профессор. Но ты тут босс. Похоже на ту ночную операцию в Сирии. Помнишь, Оливер? Помню. К сожалению. Миша, ничего не выходит! Нужно отступать быстрее! Давление падает! Спускаемся скорее! Бегом, бегом! Потом ворон будет считать. Игорь, пора! Через забор и в канализацию. Ох, канализация! Прямиком в подземное царство. Это просто дырка в земле, Антон. Ох, как же я чешусь! А вы... Кстати, как тут дела с радиацией? Вроде достаточно времени прошло уже, да? Слушай, не забивай себе голову. Нам нужно сделать дело и уйти отсюда живыми. Сосредоточимся на этом. Игорь, если начнется мясорубка, не высовывайся. Мы со всем разберемся, ладно? Не геройствуй. Без паники, Оливер. Где ты видишь героя? Здесь только отчаявшиеся люди, идущие в самое сердце тьмы. Хватит разговоров. Вперед! После вас, Игорь. Дамы и умники, вперед! А ты шутник, да? Вот дерьмо. Игорь, ложись. Беги ко входу в канализацию, а мы за тобой. Thank you.
была невидимкой. Лучше б привидеться иногда. Пора с бухлишком-то подвязывать. Это точно нужный вход? Я здесь работал. Ты что, забыл? Конечно, я уверен. Игорь, проверь уровень радиации, ладно? Да, не отлично, но и не ужасно. Выше нос. Мы в безопасности на ближайшие час-два. Вы все не в безопасности.
тебя не подводят. Ладно, я пойду вперед. Так точно, капитан Оливер! Сейчас нет времени на лекцию, но она работает. Просто нужно больше чернобылита. Чернобылит? Точно. Самое радиоактивное вещество на свете. Так ты его называешь? Он знает, что делает, Антон. Соберись и сосредоточься на задании. Вот увидишь, мы скоро выберемся отсюда и еще поржем над этой историей за кружкой пива. Показатели плохие. Слишком высокий уровень. Нужно выбираться отсюда. Мы не можем его оставить, боже мой! Выпустите меня отсюда! Выпустите! Александр Борисович, кто-то должен открыть вентили вручную. Кому-то придется пойти внутрь. Я займусь вторым, Оливер. Ого, поглядите-ка. Ладно, я на твою славу не претендую. Но если нас грохнут, я буду очень зол. Игорь. Ладно, Игорь. Твой выход. Все по плану. Готов? Пытаюсь получить доступ к терминалу. Если кнопка АЗ-5 еще работает. Игорь, ты там уснул, что ли? Время не ждет. Вы это слышали? Голоса. Вот это вообще не тот вопрос, который сейчас в тему, Игорь. Ты как, в норме? Не делай этого, любимый. Черт. Черт, черт. Я не могу. Не могу нажать эту кнопку. Ну, как хочешь. Антон, выдвигаемся. К реактору. Бегом.
же был план, Игорь. Почему ты просто не нажал на эту чертову кнопку? Времени мало, беги! Так что с радиацией? Антон, пожалуйста, ты меня нервируешь. Давайте там, пошевеливайтесь! Чего так долго? Да сколько можно там копаться? Даже холоднее, чем я помню. Ты уже видел его раньше, да? Фрагмент был немного меньше, но для начала исследования мне этого хватило. Может, расскажешь, как работает эта твоя чудо-пушка? Создает проход сквозь пространство и время. Червоточину. Прокладывает туннель с двумя выходами. И использует редкий вид энергии, чтобы держать его открытым. Редкий вид? В смысле, чернобылит? Он самый. И куда ведет этот туннель? Куда-куда надо. Давай на этом пока и остановимся, ладно? Что-что? Моя невеста. Она исчезла здесь во время катастрофы 30 лет назад. А мы можем о ней потом поговорить. Куда ты делся, Оливер? Это что вообще было? Послушай, я... Боже, мне так жаль. Антон был хорошим парнем. Кто этот выродок? Откуда мне знать? Он как-то использовал отрицательную энергию чернобылита для телепорта. Чтобы это подтвердить... Так, стоп. Сейчас не до этого. Он может сюда попасть? И где мы вообще? Мы внутри червоточины, соединяющей две сингулярности. Она короткая и нестабильная. Так что надо поторопиться, понимаешь? И нет, он не сможет попасть сюда. То есть, в теории может. Но вероятность низкая. И избавь меня от подробностей. Просто вытащи нас отсюда. Да, хорошо. Сюда. Ты выйдешь возле базы Михаила. Надеюсь. Значит, там и встретимся. Ох, моя рука. Прямо и изнутри крутит. Я этого козла урою. Антон, обещаю тебе. Это место раньше было совсем другим. Оно как змея, которая раз за разом сбрасывает кожу. Тебе придется снова изучить его. Прочувствовать, подчинить. Разрыв ткани реальности. И основа этой реальности и правда очень хрупкая. Время на исходе, иди.
Сколько раз мы проходили через эти двери? Уже и не сосчитать. Давай пройдем вместе, любимый. Сначала нужно разобраться, как снизить уровень радиации. Ищи небольшой пузырек. В составе должны быть йодид калия, ДТПА и берлинская лазурь. Они помогают при радиационном облучении. Игорь, тебя задело. Нужно обработать раны. У меня нет аптечки. Может, получится приготовить что-нибудь на костре. Руки вверх, так чтобы я видел. Пароль. Оливер, да это же я! Игорь,
Черт! Ностальгия, пароль, ностальгия, ты же сам его придумал. Видок у тебя так себе, Игорь. А у нас никаких лекарств нет, даже бинтов. Ты бы поискал чего, да подлатал себя. Ладно, заходи. Игорь, ты же у нас на все руки мастер. Осмотрись здесь. Может, этот хлам на что-нибудь сгодится. Это твоя стихия, милый. Время сотворить порядок из хаоса. Я смотрю, старая радиоточка Михаила опять работает. Да. Антон все починил перед тем, как мы ушли. Может пригодиться. Мне так жаль, Оливер. Правда. Но нам нужно сосредоточиться. Только не говори, что ты решил отправиться прямиком на станцию. А то есть и попроще способы покончить с собой, если что. Нас мало. У нас почти не осталось боеприпасов и... Да всего! Нам нужна информация, прикрытие, припасы. И самое главное, нам нужен чертов план. У меня нет так много времени. Я должен найти Татьяну. В смысле? Нет, нет. Я не понимаю, о чем ты толкуешь, и даже не хочу понимать. Видишь эту доску за мной? Будем использовать ее для планирования. Выясним, как пробраться на станцию и найти то, что ты ищешь. Или ту, кого ты ищешь. Каждую зацепку. Все сведения о ресурсах. Все будем отмечать здесь. А действовать начнем, когда момент будет подходящий. Пока что сосредоточимся на том, чтобы закрепиться здесь. Раз уж мы используем этот склад как базу,
Нужно накопить припасов и все тут обустроить. Начнем с мест для сна. Может, какие-то старые кровати найдутся? Ладно, так и поступим. Отлично. Я сделаю все возможное, чтобы помочь тебе узнать, что случилось с Татьяной. Так ее звали, да? И еще кое-что, пока ты не ушел. Оружие НАР имеет биометрический замок. Мы не сможем им воспользоваться. Так что придется защищаться тем, что есть. Держи. Это на самый крайний случай. Я так понимаю, с оружием ты обращаться умеешь? Ну, тогда ты готов. Я в тебя верю, Игорь. И правда, отсюда все видно. Один ты не справишься. Но есть другие, они помогут тебе. Даже не знаю, с чего начать. Дать поручение Оливеру или сделать все самому.
Niin, tää on kans tosiaan, mä en tiedä, oliko tässä... Oliko mulla mikki päällä tossa pitkään? Kuulitteko nasevia kommentteja neuvostoliittolaisesta mentaliteetista, mutta... Nyt on mikki päällä. Aha, okei, selvä. Näin pelaaja pidetään tuota noin niinku alueella. Täällä jäänee ihan oikeesti oikea paikka. Ilmeisesti pelin kehittäjät oli aika huolella ottanut valokuvia täältä oikeasta vyöhykkeestä. Pelialueen rajani. No, alko kuumentua. Paranormal. Оставь её в покое. Let her rest. Ha. Tarkoittaako se aluetta vai tarkoittaako se tämän vaimo? Se meni erittäin huonosti. Portaaligeneraattoria pitää käyttää.
Ja valitettavasti törmäsin tosiaan. Niitä oli kaksi. Mahva ehkä. Туда не привлекая внимания. Ну как успехи? Как продвигаются поиски твоей старушки? Все еще хочешь вернуться на электростанцию? Я должен туда вернуться. Я чувствую, что она там. Чувствуешь? Ох, удивляешь ты меня, профессор Хеменюк. Доверять предчувствиям важно. Но без железобетонных доказательств я не собираюсь рисковать жизнью, как в тот день, когда погиб Антон. Не беспокойся, Оливер. Я же не сумасшедший. Сначала соберу все данные, и только после этого мы придумаем новый план. Доказательства, улики, планы, сведения, ресурсы. Нам нужно все, что приблизит тебя к цели, Игорь. Ладно. Что у тебя? Обсудим через минуту. Но сперва я хочу, чтобы ты принял кое-что к сведению. Продолжай. У тебя появились новые обязанности. Ты нанял меня арендовать... А, там палокатту апуа. Так что теперь ты командующий на этой базе. А значит, несешь ответственность за снаряжение, которое здесь хранится. И что важнее, за все пайки. Пора начать мыслить стратегически. Ты возглавляешь военную операцию. Руководство базы и забота о личном составе на тебе. Голодать херово, знаю по себе. Если не обеспечишь личный состав пайками, никто не захочет воевать. Может, даже разбегутся. Кроме того, когда ресурсы ограничены, важно считаться с психологией групп. Выбирать себе любимчиков, награждать горе бойцов и игнорировать тех, кто честно терпит все тяготы военной жизни. Самый верный способ вызвать недовольство личного состава. Какой личный состав? Наши всего двое. Это пока. Если ты и правда хочешь пробраться на электростанцию, нам понадобятся еще люди. Тебе необходимы сильные и умелые бойцы. И каждому бойцу нужно где-то спать. Что-то и чем-то стрелять. Знаю, ты хочешь выкинуть все это из головы и ринуться на поиски. Но прояви терпение. Тебе нужен план. Тебе нужно время. Не игнорируй потребности своих соратников. Займись складом. В противном случае ты ничего не добьешься. Ты прав. Мне нужно отнестись к делу серьезно. Именно так. И не забывай. Ты всегда можешь обратиться ко мне за советом. Я помогу. За это ты мне и платишь. Okei, täältä tulee. Saatiin jonkin verran ammuksia. Ah, no food. Noin, meillä on 4.8, 4.8, mikä toi on? Tää muuttuu niinku montako miespäivää on. No, ruuan jakelu. Illalla voi rakennella. Tiedän, se on Nagantti, se on 1800-luvulta. Хорошая идея.
Я его сделаю, когда будет возможность. Он тебе правда пригодится, Игорь. Окей. Помешало бы перебрать. Слушай, может, поучишь меня своим военным хитростям? Вряд ли. В том, что касается навыков выживания или стрельбы, никаких хитростей нет. Но я с радостью обучу тебя основам. Да и мне будет проще, если ты сможешь за себя постоять. Отлично. Тогда начнем. Иди за мной. Кавери опеттаа. Так, соберись, Игорь. Стреляй только по моей команде. Понял? У тебя 5 пуль и 5 целей. Стой ровно, но колени расслабь. Joten YouTube, pelataan tää harjoittelu myös. Tarkka tyyppi. Keri vangiksi vakoja tarkkaampuja. Uhu. Kaikkea sitä tarvii. Что случилось, Игорь? Привет, Игорь. Рад, что ты быстро освоил новые приемы. Главное, не останавливаться на достигнутом. Ei voi mitään, täytyy seuraavaan päivään mennä.